Друзья, это третья серия про непонятный стук двигателя. На данный момент двигатель собран и установлен уже на автомобиль. И более того, он даже работает. После того, как прибыли необходимые мне детали, я начал сборку, на которую я потратил аж 4 дня. Постоянно что-то не получалось. К примеру, я не учел, что для сборки поршневой мне не хватает элементарной стяжки поршневых колец. Я довольно долго мудохался с жестью из-под консервной банки, пытаясь все это стянуть плоскогубцами. Но потом на следующий день я плюнул и выбросил это все в мусорное ведро. И придумал маленький лайфхак. Поршневые кольца можно стянуть, внимание, с помощью вот такого хомутика. Правда, довольно большого диаметра. Есть некоторый нюанс. Ширины хомутика не хватает для того, чтобы зажать все поршневые кольца. И верхние компрессионные необходимо при этом снять. А после того, как все кольца сели, одеть верхнее компрессионное и зажать хомутиком и закончить установку поршня в цилиндр. Также были заменены все вкладыши в двигателе. Но тут особо никаких проблем. Сняли старые, поставили на их место новые, зажав все соответствующим натягом и обильно смазав маслом. Кстати, масло я использовал при сборке двигателя трансмиссионное, посмотрев эту рекомендацию на YouTube у блогеров-мотористов. Установив блок на свое место в подкапотное пространство, я наткнулся случайно на интересную запись в литературе по ремонту и эксплуатации автомобиля. Там было написано о том, что необходимо после сборки масляного насоса залить в него обязательно масло. В противном случае возможно масляное голодание при первом пуске двигателя после сборки. А я этого не сделал.
из этой ситуации я вышел следующим образом. Так как опасность все-таки была масляного голодания, а пересобирать двигатель не очень-то и хотелось, по большому-то счету, это все надо было снимать, разбирать, это затянулось бы еще на несколько дней. Я собрал двигатель и открутил шариковый клапан масляного насоса, взял большой шприц, набрал от него масло, отдел трубочку и вот аккуратненько задавил туда масло. После этого, пальцем придерживая то, что я туда накачал масло, поставил шарик, пружинку и пробочку, закрутил это все дело и покручивал все свечи с двигателя, начал его крутить. Но при этом поддомкратив его на сторону масляного насоса, чтобы максимальный уровень там стекал туда, к масляному насосу. Не знаю, насколько это эффективно было, но покрутил пару оборотов, лампочка давления масла у меня потухла, и камень с души упал. Еще один казус был с замененным распредвалом. Дело в том, что причиной стука, как вы видели в моих первых сериях, был все-таки виновник распредвал и изношенные рокера. Я заменил и все рокера, и сам изношенный распредвал. Так вот, после установки распредвала он все вращался, все нормально. А после того, как был установлен на двигатель, по какой-то причине его зажало, закусило так, что я не мог его провернуть для того, чтобы выставить зажигание. Тут я расстроился, думал, все, надо снимать голову опять, что-то там искать, что случилось. Но виновной была крышка сальника распредвала, которую я поставил без прокладки. По причине того, что я просто ее забыл заказать. И посадил ее просто на герметик временно. Думаю, масло будет держать. И расстояния не хватило. И он поджал торец распределительного вала, и он перестал вращаться. После того, как я понял, в чем причина, я вырубал новую прокладочку, поставил ее и продолжил сборку двигателя. Шумность двигателя осталась, в принципе, на неудовлетворительном уровне. Двигатель довольно-таки громко шумит. Но стука нет. По этому поводу для дальнейших серий или для дальнейших видео будет взята тематика использования присадок в масло. Мы попробуем присадку, и об этом будет сниматься в дальнейшем наше видео. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, буду рад каждому новому подписчику. Видео будет продолжаться сниматься. Всем удачи, пока.